С вами канал Кулинария Мое Все. Сегодня я хочу рассказать свое действенное средство, очень эффективное, от кашля. Когда начинается период вирусных болезней, инфекций, это как раз то, что нам надо. Это можно и детям, и взрослым употреблять. Берем молоко, где-то, пускай чуть меньше стакана. Добавляем сюда вот чайная ложка масла сливочного. Сюда же ложка чайная меда. Не бойтесь. Молоко должно быть хорошо горячим. Вот закипело оно, пускай немножко 5 минут 7 остынет, постоит. Тогда только мы начинаем сюда все добавлять, чтобы маслица растворилась. Сюда же добавляем яйцо взбитое куриное. Размешали хорошенько, сделали воронку. Боитесь давать яйцо употреблять? Можете без яйца делать, но с яйцом, конечно, лучше. И сода, пол чайной ложки сюда. Можно употреблять не только соду, вместо соды делать таблетку мукалтина. Размять ее хорошенько и добавить сюда же. И пить где-то 3-4 дня обязательно, пока кашель полностью совсем не пройдет. Может, кто-то скажет, что сильно неприятный напиток, но здоровье все-таки наше дороже нам. Но прежде чем что-то употреблять народное, всегда обратитесь к врачу с советом. Этот мне совет тоже дал врач, когда внук болел. Мы пользуемся этим очень эффективно и советуем вам. Не болейте, будьте с нами, будьте здоровы.